Салам алейкум. Chrysler 300. Город Махачкала. 3.5 двигатель. Шум появился. Кто сталкивается с такими шумами, можете комментарий писать. Ну, я знаю уже это причина. Сегодня сделаю и сниму видео, тут же скину. Я смотрю YouTube канал, у многих такие причины не могут решить эту причину. У 80% этой причины бывает у Chrysler машины, именно Chrysler. Починить его и сделать абсолютно здесь сложно нету, не нужно панику ловить, это ерунда, можно починить на самом деле. И дальше тоже сниму видео, как вы делаете.